Всем большой-большой привет! Я очень рада, что мы с тобой снова сегодня встретились на канале. У меня долго не выходило видео, но это был разный ряд причин. Я, конечно, не хочу оправдываться, хочу только сказать о том, что я очень сильно по вам всем соскучилась вообще по ютубу, и буду пытаться выкладывать видео чаще одного раза в неделю, ну, или хотя бы один раз в неделю, и это тоже хорошо. Конечно, хотелось бы, но учитывая мой график, мамочки в декрете, у меня это будет получаться не так хорошо, как хотелось бы. А сегодня, кстати, к нам подъехал новый формат видео. Сегодня у нас будет уборка в лесу. У нас за окном растаял снег, соответственно, в лесу тоже все растаяло, но, к сожалению, как это бывает, не растаял мусор. И там сейчас как никогда очень грязно. А это значит, что нам сейчас нужно туда выдвигаться с мусорными мешками, перчатками, средством от клещей и исправлять ситуацию. На данный момент я нахожусь дома. Мы сейчас съездим в магазин, закупим все то, что нам нужно, все то, что я сейчас перечислила, и встретимся с вами уже в лесу. Я очень надеюсь, что вас это смотивирует, поднимет настрой и желание помочь лесу избавиться от огромной горы мусора, которая сейчас вылезла наружу и которая, по сути, там не должна быть. Кому, как не нам, помочь? Ведь мы же намусорили. Тайги? Нет, это для того, что надо брызгаться в лесу. Вот мы наконец-то добрались до места. Мы нашли какой-то лес, который, довольно-таки сильно загрязнен. У меня со мной очень классный помощник, эколог, мой лучший друг Светлана, которая сама, кстати, вызвалась. То есть я ее не звала, а сама пришла. Она будет мне помогать с уборкой. В общем, чем больше народу, тем лучше. И, конечно же, оператор, который стоит тут за кадром и жалуется на то, что мы купили слишком маленькие перчатки. Он тоже будет помогать. Будешь ведь? Будешь. Вот, так что, в принципе, что мы тянем, можно уже начинать. В общем, нам сейчас нужно будет надеть перчатки. Достаем сейчас каждому по мусорному пакетику. И можно начинать. В общем, мы пойдем сейчас туда. Мы сейчас пойдем туда, подальше в лес. Ветер, к сожалению, поднялся. А, кстати, да, уже под нами есть куча мусора. Ай, косы, салфетки. Тут, кстати, кто-то, по-моему, убирал уже мусор. Мы тут видим мусорные пакеты. А мусорные пакеты за собой убирать не надо? Ой, да. Вот здесь, иди сюда. Вот здесь снимай. Все вы должны прекрасно понимать, сколько разлагается пластик. 400-500 лет. И вот вы представляете, 400 лет вот эта вот фигня должна здесь якобы разлагаться. В общем, не поленитесь и тоже зайдите куда-нибудь в лес, посмотрите, какая там сейчас грязь находится, особенно это видно весной, и помогите. Последствия ковида. Эти маски теперь повсюду. На мне еще нет клещей. И вот такая вот красота должна расти в лесу, а не вот такая вот. Как не стыдно? Вот как нам не стыдно людям оставлять кучу мусора? Бедолага.
частично предохраняется, но оставлять вот это все в лесу крайне. Вот стоят. В общем, пакет уже стал очень тяжелый. Я его пока тут оставлю. Буду сюда все складывать. Фу. Так, оператор, ты сам-то будешь прибираться? Ладно, снимай пока снимай. Потом будешь убирать. Я вот не понимаю, почему в этом месте очень много салфеток. Киборг убийца. Знаешь моего помощника? Так, секундочку, мне надо. Старый пакет чей-то, не знаю, уже весь загнивший, все там в земле. Вон сколько, сколько мусора. Надо ему только приехать. Походу дела здесь кто-то отдыхал и ничего за собой не убрал. Первый пакет готов. Сейчас будет твоя очередь второй пакет выполнять. Готовься. Помощничек мой идет. Тащит второй пакет целый. Я тут пока тащила его, порвала с другой стороны. Ну ничего. Очень много мусора. Следующий шаг. Вот эта часть. Вот это вот все. Я вообще не знаю, как это оказалось в лесу. Пил или просто отдыхал. И Ну вот да, это вот все да. было там. Там даже есть мусорный пакет, который прям уже в земле, который не разлагается, просто лежит, там все гниет. Угу. Да, я тоже видела именно вот часть пикника. Еще вот ты видела, да, что там очень много различных влажных салфеток? Да. И я потом нашла этот центр этих влажных салфеток, открытая упаковка. Либо их ветром разнесло, либо кому-то было заняться нечем, он раскидал повсюду. Я с этими салфетками влажными уже задолбалась. Ну и еще, наверное, здесь была оргия. Вот следующий наш этап. Здесь все будем прибирать. Здесь, конечно, веточки обломленные, так что ходите осторожно. А еще мы решили за кое-кем убрать вот эти вот. Меня бесит, что ветер поднялся очень сильный. И из-за ветра, возможно, меня будет не слышно. Вот, поэтому сразу предупреждаю. Я, наверное, буду приписывать то, что я хотела сказать, потому что что-то мне подсказывает, что меня не будет слышно вообще, потому что я без петлички, без всего. Микрофон идет чисто от камеры, на которую снимаю. Водичка. Я, конечно, знала, что будет много мусора, но я не знала, что будет настолько много мусора. Очень-очень-очень много. Я вот не знаю, как так. Очень много табличек висит о том, что мы люди-свиньи, пожалуйста, убирайте за собой. И я никогда не оставляю после себя мусор. Вот кладу руку на сердце, я никогда не оставляю после себя мусор. Я забираю его с собой и выкидываю его уже в городе, если, допустим, я нахожусь в лесу, или в специально отведенных местах для мусора. Вот. А то, что оставляют здесь, причем сколько им лет, я даже боюсь уже представить, потому что там уже выцветшие картинки, все уже стухшее, гнилое. Лежит оно здесь уже очень-очень много лет. Поэтому, скорее всего, это не единичное будет видео о моих уборках в лесу, потому что убираться нужно будет много. Я знаю, что вы хотите мне сказать, что
полностью чисто в лесу никогда не будет. Да, конечно, никогда не будет. Но уж явно чище после того, как приберусь я и моя суперкоманда. Они сейчас прибираются, я сижу в машине с вами болтаю. Меня вообще уборка в лесу не напрягает. Единственное, что меня напрягает, это клещи, которые сейчас очень голодные и хотят меня покушать. Я постоянно оглядываюсь, постоянно смотрю, не сожрали ли меня, хотя я побрызгалась. Побрызгалась вся моя суперкоманда. Вот, поэтому надеюсь, что я не обнаружу случайно у себя где-нибудь на коже кусок клеща. Не очень приятно, конечно. Кстати, вы уже заценили мои суперские носки от клещей? Это специально от клещей. А я уже направляюсь к своим друзьям проверять, как у них тут дела. Да ты ж моя умничка. Он выбирал свой наряд для выхода в лес. Полчаса. Стиль бомжа. Ну, с другой стороны, какая разница, в чем ты идешь в лес? Он штаны себе долго найти не мог. Ну, Света реально как на дискотеку собралась. Как и я. С такими-то носками. Как же много бычков. Как много бычков. Люди, хватит курить. Это ужасно вредно. Не только для вас, но и для природы. Ах, какой прекрасный звук. Ну ладно, в целом мне уже хватит прохлаждаться. Мы сейчас на некоторое время остановим съемку, чтобы я вместе со своей командой, ну, в общем, помогала им прибираться, чтобы не тратить время на съемки. Вот, мы все вместе в 3 пары рук. Как меня бесит этот ветер. Мы в 3 пары рук сейчас будем прибираться, поэтому для вас пройдет секунда, для нас, наверное, еще пару часиков точно. Еще не увидела. Ну, стало немножко почище. Вот мы туда ходили, здесь убирали. Я туда ходила убирать. Потом пошла туда убирать, и я там кое-что остановила. Не стала дальше продолжать. В общем, Максим поехал отвозить первую партию нашего уже готового мусора, мусорных пакетов. 4 огромных пакета собрали. Это мы собрали меньше, наверное, чем за 20 минут, да? Ну да, довольно-таки быстро, да. Даже просто заехали в случайный лес, и такая грязища. Боюсь представить, что будет вблизи жилых домов или жилых каких-то комплексов. Это мы выехали, можно сказать, чуть-чуть за город. Ну да, мы просто рандомно взяли любой лес вообще, как бы, какой попадется, такой и будем прибирать, но мы не знали, что настолько грязно будет. Скорее всего, во всех сейчас лесах очень грязно, поэтому вы можете в своем городе, в своем местоположении уехать за город, в лес и тоже посмотреть, в каком состоянии находится он на данный момент. Зачем здесь, в лесу, вдалеке от жилых домов, нужен вот это кресло? Зачем? Видимо, кто-то решил комфортно вести себя. Провести время? Хочет очень комфортно провести время, да, сплотиться с лесом воедино, жить в комфорте в лесу. Лесу, мне кажется, это кресло совсем не нужно. Да, жесть вообще. Вот и как хотели вытаскивать отсюда. Какой ты красивый лес, я тебя люблю. Следующие наши пакеты, которые мы будем выкидывать, это не наши. Ну вот и все, в принципе, мы уже вернулись домой. У нас получилось около 8 мешков, примерно 8, да? Тут мне помогают. Да, примерно 8 полных мешков. Я там еще видео показывала, монитор старый какой-то рядом с цветочками. Мы его тоже забрали. Тащить его было та еще тяжесть. Мы еще нашли там унитаз. Боже, что там делает унитаз? Но его мы уже своими ручками не смогли унести. Слишком уж тяжелая эта вещь. Поэтому что я вам могу сказать? Я не ожидала вообще, что будет такое большое количество мусора, что будет настолько сильно нагажено, мягко говоря. Вот. Я не знаю, откуда там была такая огромная куча салфеток, из-за которых я больше всего психовала. Я проверила, вроде никакой ни один клещ меня не сожрал. И на том спасибо. Вообще мы убрали только один маленький-маленький участок по сравнению с тем, какой на самом деле лес. И я даже примерно представить не могу, сколько нам нужно пакетов для того, чтобы убрать чуть побольше часть леса, хотя бы, не знаю, километр. В общем, там просто безграничные горы мусора, под землей мусор, пакеты различные, всякие фантики. Я даже я не знаю, что там они делают в лесу. Я понимаю, что там разводили пикник, там сидели, костер разжигали. В общем, каждый сантиметр леса
в мусоре, и это очень грустно и очень печально. Я не думала, что будет так много, что мы заполним все мешки, что у нас были. Надо было брать вторую пачку. Это был не самый грязный участок. Да, это был еще не самый грязный участок, мимо проезжали, там просто была помойка. Вот это, наверное, следующее наше видео, которое мы будем снимать, это прибирать другую помойку. Вот, так что это не единственное видео, потому что снимать нужно много, снимать нужно чаще, чтобы как можно больше людей узнало о том, что их окружает, и на самом деле в какой помойке мы с вами живем, и, к сожалению, лес, который на это не подписывался. Но вы подписывайтесь на меня. Обязательно ставьте лайки, пишите комментарии, ставьте колокольчик, подписывайтесь на мои соцсети, Инстаграм, не пропускайте видео. Спасибо большое, что досмотрели это видео до конца, что были все это время со мной, может быть, даже переживали, может быть, даже уже собираетесь для того, чтобы пойти в лес и немножко прибраться. Спасибо вам большое за просмотр и пока-пока.